Надо же, какая ты радостная. Так уверена в своей победе. Скоро ты поймешь причину, провожающая в последний путь. Да, волшебница, ты могущественная, но маной явно не одарена. А ты разве еще не догадалась? До сих пор я сдерживала свою ману. Ты фатально меня недооценила, Аура. В твоей же ауре нет и намека, что ее как-то ограничивают. Аура, пред тобой сейчас стоит волшебница, живущая более 1000 лет. Аура, убей себя. Может быть.